Дождливым ноябрьским вечером 2018 года 63-летний Лоуренс Энтони разбирал почту в своем лондонском доме. Среди счетов и рекламных брошюр его внимание привлекло письмо с южноафриканскими марками. Конверт был от руководства заповедника Тула-Тула, место, где он не был почти 4 десятилетия. Дрожащими руками Лоуренс вскрыл конверт. Директор заповедника доктор Мбузи писал о необычном случае. В заповедник вернулся взрослый самец слона, соответствующий описанию Плайтанга, воспитанника Лоуренса из далеких 70-х годов. Приложенная фотография вызвала у Лоуренса слезы. На снимке был величественный слон с характерным шрамом над левым глазом, точно таким же, какой когда-то получил маленький Плайтанг во время игры. Решение лететь в Южную Африку было спонтанным. Жена Лоуренса, Маргарет, видя его волнение, поддержала это безумие. «Ты говорил о нем все эти годы», — сказала она, упаковывая его чемодан. «Тебе нужно его увидеть». Перелет из Лондона в Йоханнесбург занял 11 часов. Лоуренс почти не спал, перелистывая старый фотоальбом с черно-белыми снимками 1979-1982 годов. На них был запечатлен молодой 24-летний Лоуренс и маленький слоненок с невероятно выразительными глазами, сирота Плайтанг, найденный возле тела убитой браконьерами матери. Дорога от Йоханнесбурга до заповедника заняла еще 6 часов. Пейзаж за окном машины менялся от городских окраин к бескрайним саваннам с одинокими акациями. Когда показались знакомые очертания холмов Тула-Тулы, сердце Лоуренса учащенно забилось. Заповедник преобразился до неузнаваемости. Вместо скромного центра реабилитации теперь здесь был современный комплекс с исследовательскими лабораториями, ветеринарной клиникой и образовательным центром. Появились бунгало для волонтеров, смотровые площадки для туристов, даже небольшой музей истории заповедника. Лоуренса встретила Карол Бакли, высокая женщина лет 30 с теплой улыбкой. «Мистер Энтони, я выросла на историях о вас и Плайтанге», — сказала она, помогая с багажом. «Мой отец до сих пор хранит ваши совместные фотографии». Вечером состоялась трогательная встреча со старым другом Соломоном Джеймсом. Несмотря на 75 лет и седину, Соломон сохранил энергию и чувство юмора. Их вечер прошел за просмотром архивных видео, где молодой Лоуренс учил Плайтанга пользоваться хоботом, играл с ним в мяч, кормил из бутылочки. «Помнишь, как он прятал твои ключи?» — смеялся Соломон. «Мы 3 дня искали их по всему лагерю». На следующее утро Карол провела для Лоуренса подробный брифинг. Плайтанг вернулся в заповедник год назад после миграции через несколько стран. Теперь это был взрослый самец весом около 5 тонн с бивнями длиной более 2 метров. «Он проявляет необычное поведение», — рассказывала Карол. «Часто подходит к старой ограде, где раньше был детский вольер. Иногда издает особые звуки, которые наши акустики не могут распознать». Лоуренс провел весь день, знакомясь с новыми процедурами безопасности. За 38 лет методы работы с дикими животными изменились кардинально. Теперь все взаимодействия проходили под контролем опытных рейнджеров и ветеринаров. Вечером Лоуренс достал из чемодана старую игрушку, резиновый мяч, с которым играл Плайтанг. Он тщательно вымыл его, стараясь сохранить знакомый запах. Утро началось с особого события — ежегодного дня открытых дверей в заповеднике. На специально оборудованной смотровой площадке собралось около 200 человек. Лоуренс занял место в первом ряду, стараясь скрыть волнение. Ровно в 10 утра стадо из 15 слонов вышло на поляну. Среди них был и Плайтанг, его огромные размеры и величественная осанка выделяли его среди сородичей. Лоуренс замер,
увидев характерные черты, форму ушей, изгиб хвоста, особую походку. Когда их взгляды встретились, время словно остановилось. Плай-Танг замер на месте, его уши расправились веером. Он сделал несколько шагов вперед, явно проявляя интерес к человеку в первом ряду. После окончания мероприятия, когда туристы разошлись, Лоуренс подошел к ограждению. Он достал фотографию и мягко позвал: «Плай-Танг». «Это я, Лоуренс». Ответ слона превзошел все ожидания. Сначала он издал глубокий вибрирующий звук, который Лоуренс помнил как приветственный клич. Затем медленно приблизился, его хобот задвигался, изучая воздух. Внезапно хобот мягко обвил талию Лоуренса и поднял его на метр над землей. В толпе сотрудников раздались испуганные возгласы, но Лоуренс жестом остановил их. «Он меня узнает!» — крикнул он. «Не вмешивайтесь!» Плай-Танг продержал Лоуренса в воздухе около 30 секунд, внимательно изучая его лицо. Затем аккуратно опустил на землю. В его глазах читалось неподдельное удивление и радость. Следующие 5 дней стали временем возрождения старой дружбы. Лоуренс проводил с Плай-Тангом по 6-8 часов ежедневно. Утро начиналось с совместных прогулок вдоль ограждения. Плай-Танг не отходил от Лоуренса дальше, чем на 10 метров. Днем они играли, Лоуренс бросал мяч, а слон возвращал его хоботом. Особенно трогательными были вечерние часы, когда Плай-Танг опускался на колени, позволяя Лоуренсу гладить его морщинистую кожу. Однажды Лоуренс принес старый тренировочный колокольчик. При первых же звуках Плай-Танг издал радостный трубный клич и начал танцевать, переступать с ноги на ногу, точно как в детстве. Случай привлек внимание ученых. Доктор Амина Чен, специалист по поведению слонов из Кембриджа, прилетела специально для изучения этого феномена. «Это беспрецедентный случай», — говорила она, анализируя видеозаписи. 38 лет разлуки — это больше средней продолжительности жизни дикого слона. Его память демонстрирует невероятные способности. Исследования показали, что Плай-Танг реагировал именно на Лоуренса, а не на других людей. Его сердечный ритм замедлялся при их встречах, уровень гормонов стресса снижался на 40%. Последний день пребывания Лоуренса в заповеднике был наполнен грустью. Плай-Танг, казалось, чувствовал предстоящую разлуку, он не отходил от ограды, постоянно касался Лоуренса хоботом, издавал тревожные звуки. «Я обещаю вернуться», — шептал Лоуренс, гладя мощную голову слона. «Мы найдем способ». При расставании Плай-Танг поднял хобот и издал протяжный звук, который сотрудники заповедника назвали «прощальной песней». История воссоединения облетела весь мир. Лоуренс основал фонд по изучению памяти слонов и теперь регулярно приезжает в Тулатулу. Плай-Танг продолжает жить в заповеднике, но его поведение изменилось. Он стал более общительным, часто подходит к туристам, словно ища среди них знакомое лицо. Их дружба стала живым доказательством того, что настоящая привязанность не знает временных границ, а память сердца способна хранить дорогие образы сквозь десятилетия и расстояния. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!